بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ما بعد. الحديث الثامن والأربعون بعد المئتين. 248 хадис в книге. Ани Са'б ибн Джассамата аль-Лейфи радийаллаху анху. Приходит хадис от Ас-Са'ба ибн Джассамы, анну ахда иля наби саллаллаху алейхи вассалям химаран вахшиян. То, что он отдал в подарок пророку саллаллаху алейхи вассалям дикого осла, то есть имеется в виду жертву, имеется в виду дичь дикого осла. Ухова биль абуа ау биваддан. И в это время пророк саллаллаху алейхи вассалям находился в местечке аль-Абуа или в местечке Ваддан, два места близко друг от друга. Фараддау алей, но пророк саллаллаху алейхи вассалям не принял этот подарок и вернул его обратно. Фалямма раа ма фи ваджихи, и когда он увидел, что в лице Сааба ибн Джассамы, то есть то, что Сааб ибн Джассама расстроился из-за того, что пророк саллаллаху алейхи вассалям не принял его подарка, каля, пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: инна лам наруддаху алейк илля анна хурумун. Говорит, мы не возвращаем тебе этого осла или твою дичь, кроме как по причине того, что мы находимся в ихраме. То есть нам запрещено есть животное, которое добыто на охоте. То опять хадис приходит у Бухари и Муслима. Говорит, у филавд или Муслим риджля химарин. В одном риваяте у имама Муслима приходит то, что Сааб ибн Джассама подарил пророку саллаллаху алейхи вассаляма ногу дикого осла. У филавден шикка химарин. А в одном из риваятов часть осла. У филавден аджуза химарин. В одном из риваятов приходит заднюю часть осла. Павел аль-Мусанниф сказал, автор книги, то есть Абдул-Гани аль-Махдиси имеется в виду, ваджу адаль-хадис, то есть почему пророк саллаллаху алейхи вассалям не принял этого подарка, вместе с тем, что он же ел осла кого? Который поймал Абу Катада, Аль-Харис ибн Риб'i, а этого осла он уже не взял. Говорит, анну занна, анну сыда ля-аджлихи, потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, понял, что этот осел был добыт на охоте специально для пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Валь мухрим ля якулю масыда ля-аджлих, а тот, кто находится в ихраме, не должен есть то мясо, которое было добыто на охоте специально для него. Аль-Гариб говорит странные слова или непонятные фразы в этом хадисе. Ас-Са'б бифатхи сад аль-мухмаля ва сукун аль-айн аль-мухмаля. Читается именно так. Ас-Са'бу. Джассама бифатхи аль-джим валь-мим ва таждид ат-та аль-мусалласа. Читается именно так. Джассама. Аль-Абуа ва ваддан такаддама дабтуль абуа. Раньше мы уже разъясняли, как пишется слово аль-Абуа. То есть этот хадис уже, или это слово у нас уже встречалось в одном из хадисов. Ванну аль-макан аль-ма'руф бимастура. И мы говорили то, что Абуа это известное место, которое находится в районе Мастура. Уамма ваддан фамауды кариб минху. А что касается ваддана, то это место, которое близко от Абуа. Вахуа бифатхиль вау. И читается оно с фатхой над вау. То есть ваддан, не уиддан и не уддан, а как ваддан. Ватаскил аддаль аль-мухмаля, и над даль есть таждид ваддан. Бада алиф ва нун. После него алиф и нун. Третья фраза «Лам наруддаху исту'миля бифатхиль даль ва яджуз даммуха». Говорит, слово «лам наруддаху» можно прочитать с фатхой над даль, а можно с даммой над даль. «Лам наруддуху» и «лам наруддаху». «Инна хурум». Что значит «инна хурум» или «анна хурум»? «Бикасрил хамза ва фатхиха». То есть можно прочитать с касрой «инна», а можно прочитать «анна». «Фалькасра аля анна ибтидаия ли исти'наф аль-калям». Говорит, если мы говорим, что с касрой, то есть «инна», то это слово как бы начинает новое предложение. Инна лам наруддаху алейк илля инна хурум. Если скажешь так, то есть мы не возвращаем тебе обратно этого осла, кроме как по причине того, что мы являемся кем? Мы являемся людьми в ихраме. Говорит, валь фатх аля хазфи лам ат-та'лиль. А если мы скажем с фатхой илля анна хурум, то говорит это по причине того, что присутствует лам причинности, и она удаляется в данном случае. И основа «Инна лам наруддаху алейк илля ли аннана хурум». Так мы не возвращаем тебе этого осла, кроме как по причине того, что мы находимся в состоянии ихрама. То есть как будто бы ты сказал «ли аннана». Можно сказать «илля инна хурум», а можно сказать «илля анна хурум». Когда говоришь «анна», то есть потому что есть буква «лям» впереди. «Илля ли аннана хурум». Так или «ли анна хурум». «Ва хурум биламмил ха ва ра аль-мухмалатайни ай мухримун». Что значит «инна хурум»? Мы хурум. Хурум, то есть мухримун, находимся в состоянии ихрама. Аль-Мана аль-Иджмали говорит, какой общий смысл хадиса. Ламма хараджа набию саллаллаху алейхи вассалям фи хаджатил вада, говорит, когда пророк саллаллаху алейхи вассалям вышел для совершения прощального хаджа, а хадис Абу Катады Аль-Хариса ибн Риб'i, когда происходил, кто скажет, в 6-м году хиджры, то есть во время совершения умры Худайбии. Вабалага имма аль-Абуа ау ваддан, и когда пророк саллаллаху алейхи вассалям в этот раз уже выехал для совершения хаджа прощального и достиг местечка Абуа или Ваддан, ва ахадухума кариб мин ас-сани, так что одно место на самом деле близко от другого, поэтому есть сомнение, где он был конкретно, в Абуа или в Аддане. А так это все близко. Ахда илей Ас-Са'б ибн Джассама химаран вахшиян. Говорит, в это время Ас-Са'б ибн Джассама аль-Лейси подарил пророку саллаллаху алейхи вассалям дикого осла. Вакана мин адатихи аль-карима ва таваду'ихи аль-ма'руф. И говорит, из хороших обычаев пророка саллаллаху алейхи вассалям и его известной скромности кабуль аль-хадия было
исходило из этого то, что он всегда принимал подарки. Махма каллат, какой бы маленький этот подарок или какой бы незначительный он не был, уамин айи ахад, и от каждого человека, великим он был или невеликим. Говорит, уqadraddu алей или анну занна анну сада али ажли. Говорит, а здесь, в этот раз пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не принял этот подарок, потому что он понял, что Сааб ибн Джассама добивался на охоте этой дичи специально для пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Уаху ауля ман таварра аниль муштабих. И говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, лучше всех и больше всех являлся тем, которые отказывались от того, в чем есть сомнение. «Вама садаву аль-халяль лиль-мухрим, фаинну ла яхиллю ла». И говорит, известно то, что если человек, не находящийся в ихраме, охотился за дичью специально для того, кто находится в ихраме, то для того, кто находится в ихраме, эту дичь есть нельзя. «Ва ахбару бисабаб радди алей, ва хуа анну мухримун». Говорит, и пророк, саллаллаху алейхи вассалям, что сделал? Сообщил Саабу ибн Джассаме, почему он возвращает ему его подарок. Сообщил о том, что они находятся в ихраме, «Валь мухримуна ла якулуна мимма сида лахум». И сообщил то, что те, которые в ихраме, или имеется в виду, что те, которые в ихраме, не едят того, что было поймано специально для них. «Ля алла яка фи нафси шей мин радди хадиятихи». Зачем об этом сообщил? Чтобы в душе Сааба ибн Джассама не случилось чего-то неприятного по причине того, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, отверг его подарок. Говорит, «Май ухаду мин аль-хадис». Какие полезные моменты берутся из этого хадиса? Первое, кабулюху, саллаллаху алейхи вассалям, аль-хадия, джабран ликулюб асхабиха. Говорит в этом хадисе указание на то, что из пути пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в своей основе было принятие подарков. И этим самым он что делал? Поддерживал сердца тех, которые дарили ему подарки. Говорит второе, раддуль хадия, ида уджида маня мин кабулиха. В этом хадисе указание на то, что подарок необходимо отвергать и не брать его, если есть какой-то запретительный фактор, который мешает тебе этот подарок принять. Ва ихбар аль-мухди бисабаби рад литатмаинна нафсаху. Говорит, а также сообщение кому? Тому, кто дает тебе этот подарок, а ты его не принимаешь, необходимо сообщить ему причину твоего неприятия, для того, чтобы его сердце было спокойным. «Уатазуль васауисуху», чтобы от него ушли различные наущения. Третье, то есть Сааб ибн Джассама мог испугаться от этого, почему пророк не принимает от меня, почему он не ест мое мясо и тому подобное, почему он не принял от меня. То есть могли возникнуть различные плохие мысли. Третье, тахрим сайд аль-халяль аль-мухрим, идакана кацида минажлихи. Говорит в этом хадисе также указание на то, что человеку, кто находится в ихраме, запрещено есть мясо, которое в основе своей является халяль, если это мясо, эта дичь была поймана специально для того, кто в ихраме. Ихтиляф аль-уляма. Говорит, какое разногласие ученых есть в этих вопросах. Ихтиляф аль-уляма фи акли сайд аль-масид лиль-мухрим. Говорит, ученые разошлись во мнениях, можно ли тому, кто находится в ихраме, кушать мясо дичи, которая была поймана на охоте. То есть, то, что охотиться ему нельзя, это понятно. Так, это относительно этого пришел явный контекст. То, что человек в ихраме не имеет права заботиться, не имеет права, точнее, охотиться и не имеет права помогать тому, кто охотится. Так, но теперь, если кто-то поймал на охоте животное, дичь, может ли человек в ихраме есть эту дичь, вместе с тем, что он не имеет отношения к этой дичи? Говорит Фамазав Аби Ханифа Ата Муджахид, говорит, первое мнение в этом вопросе, которого придерживался Абу Ханифа, а также Ата, а также Муджахид, а также Саид ибн Джубейр, джавазу аклиль мухрим лима саду аль-халяль мин ас-сайд. Разрешенность есть тому, кто в ихраме, ту дичь, которая была поймана человеком, который не был в ихраме. Сава асадаху ли ажли амля. При этом без разницы, ловил ли эту дичь этот охотник специально для того, кто в ихраме или нет. Говорит, «Вахуа марвуюн анджумля мина сахаба». И это мнение передается также от целой группы сподвижников, минхум, из них Умар ибн Хаттаб, а также Аз-Зубейр ибн аль-Аввам, а также Абу Хурейра. «Вахуджата вауля хадис Аби Катада аль-Мазкур фи адаль баб». И довод этих приверженцев первого мнения, хадис Абу Катады, который у нас был в главе до этого хадиса. «Фаинна набия, саллаллаху алейхи вассаляма, акаля мин». Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, покушал с этого мяса. Говорит, «Уакарра рафаката Аби Катада аля аклихим, кабля ан яту илей». А также подтвердил и узаконил то, что друзья Абу Катады тоже, находящиеся в ихраме, тоже поели из этого мяса. «Ваамарахум биль акли минху айдан». И тоже приказал им кушать из этого мяса. «Вадаба таифа иля тахрим лахми сайд аля аль-мухрим мутлакан». Второе мнение в этом вопросе, которое также принадлежит целой группе ученых, а это то, что есть мясо тому, кто находится в ихраме, и это мясо было поймано на охоте, то есть как дичь, нельзя в любом случае. Сава асида ляжли, амлям ясид ляжли. Без разницы, это мясо или эта дичь была поймана специально для того, кто в ихраме, или не специально для него. Уамин хауля, те, которые придерживались этого мнения, из них Али ибн Аби Талиб, а также ибн Аббас, а также ибн Умар, уамаруйюн ан Таус, и это мнение также передается от Тауса и Суфьяна Саури. Ухуджата вауля умум кавли тааля, и довод приверженца второго мнения, это общность слов Всевышнего Аллаха, «Вахуррима алейкум сайд аль-барри ма думтум хурума», и запрещена вам дичь
наземная, то есть в отличие от морской, рыбу можно кушать или нет, которая поймана в море тому, кто в ихраме? Можно. И нельзя есть только дичь какую? Земную, то есть наземную. Говорит маадумтум хурума, пока вы находитесь в ихраме. Вахадит ас-Са'б ибн Джассама аллази ма'ана, фаинна набия саллаллаху алейхи вассаляма раддаху. Говорит, видишь, хадис, говорит, Сааба ибн Джассамы, который у нас в главе, говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, отверг его мясо. Уалляля ар-рад би муджаррад аль-ихрам. И когда разъяснял, почему он это мясо отверг, не сказал, потому что ты ловил это из-за нас или не из-за нас, но просто сказал, мы находимся в ихраме, поэтому не кушаем этого мяса. Это второе мнение в вопросе. Тайб. Вазаба джумхур аль-уляма, и третье мнение в вопросе, которое придерживалось большинство ученых, и из них имам Малик, Шафи, Ахмад, Исхак и также Абу Саур, или ат-тавассуд бин аль-каулейн. Они пришли к третьему мнению, которое является средним между двумя этими мнениями. Фамасаду аль-халяль ли аджли аль-мухрим, харума аль-мухрим. Сказали, если человек, находящийся вне состояния храма, ловил дичь и охотился за ней специально для того, кто в ихраме, чтобы его угостить, подарить ему и тому подобное, тогда это является запретным для того, кто в ихраме. То есть он не может кушать это мясо, так как оно было поймано для него. «Вамалям ясудху ли ажли халляля» сказали, а если эта добыча была поймана не специально для него, то есть человек и так его ловил, а потом просто тебе, исходя из своей щедрости, подарил, допустим, что-то или угостил тебя, то здесь, говорит, уже можно кушать, так, потому что было поймано не из-за тебя. وقد صح هذا التفصيل عن عثمان ибн Аффан. И такое же мнение пришло от кого? От Усмана ибн Аффана. Знаешь, сколько мнений в этом вопросе? Получилось 3. Первое сказали, можно есть в любом случае. Второе сказали, нельзя есть в любом случае. И третье сказали, можно есть, если ловилось не для тебя, а если дичь за ней охотились специально для тебя, тогда уже нельзя есть это тебе, так как ты находишься в состоянии харама. Говорит Уарада биада тафсиль аль-джама байна хадиса Катада ва хадис ас-Са'б ибн Джассама. И приверженцы третьего мнения этим своим третьим мнением хотели собрать между этими двумя хадисами. То есть ясно, что между ними внешнее противоречие. В хадисе Абу Катаду он поел это мясо, а в хадисе Сааба ибн Джассама уже этого мяса не ел. Как собрать между ними? Приверженцы третьего мнения собрали между ними вот этим вот собранием. «Ля накилейхима сахих, ля юмкин радду», потому что оба хадиса являются достоверными и невозможно их отвергнуть. То есть нельзя сказать, что один слабый, поэтому не годится довод. Оба годятся в довод, и установлено, что такое действительно с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, произошло. В 6-м году хиджры и во время года прощального хаджа. وَمِمَّا يُؤَيِّدُ هَذَا الرَّيْ مَا رَوَى الْإِمَامُ أَحْمَدُ. И говорит из того, что поддерживает это мнение, то, что передает имам Ахмад, а также Абу Дауд, а также Ат-Тирмизи, а также Ан-Насаи, ан Джабир ибн Абдилля, со слов Джабир ибн Абдилля, «Каля Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям», о том, что Джабир сказал посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, «Сайдуль барри лакум халаль, ва антум хурум». Говорит, «Малям тасидуху ау юсат лакум». То есть, мясо животных, которые находятся на земле, земных животных, вам разрешено, даже если вы в храме, кроме как если вы сами его поймали или ловили его специально для вас. Вабиада тачтами алядилля. И на самом деле вот это третье мнение прекрасно собирает между собой эти два хадиса. «Ваямалюа ахсан мин ихмаль балдыха маасу хатя». Говорит, и собрать оба эти хадиса и задействовать их лучше, чем отвергнуть один из двух хадисов вместе с тем, что оба они являются достоверными. «Вахуа джаман мустаким лейса фи такаллюфун ау таассуф». И говорит, это собрание хорошее, нет в нем ничего сложного. Говорит, «Вакад юстабат ан ясид Абу Катада аль-химар аль-вахши ляжли вахдаху». Но возникла проблема здесь. Сказали, таиб, даже если мы согласимся с вами, с вашим третьим мнением. Говорит, что получается? Получается, что Абу Катада ловил целого осла только для себя одного, что ли? То есть получается как? Он пошел охотиться за этим ослом, все равно он предполагал, что он этого осла что сделает? Поймает, а потом будет угощать этим мясом всех остальных. То есть ловил, получается, для них, не только для себя, потому что куда ему одному целого осла съесть? Говорит Дуна рафакати, то есть навряд ли он ловил этого осла только для себя, так что не собирался угощать этим мясом никого. Вого ишкаль фимолдыги. Видишь, это на самом деле сложно разъяснить это понятие, то есть как это тогда объяснить. Говорит, «Валлади юзилю хада лишкаль, хуа ан нафам ан насайт индаль араб нам хивая». Говорит, и то, что разъясняет нам эту трудность, то, что если мы поймем, что охота у арабов это развлечение, мухаббаба ладейхим, которое они любят, вазарф ятаашакаху мулюкухум ва кибарухум, и это такое развлечение, и как говорится по-нашему, хобби, которого любили кто? Мулюк, то есть их цари, правители, ва кибарухум, и великие из них. То есть имеется в виду, хочется сказать, то, что Абу Катада отправился на охоту за этим ослом не для того, чтобы кого-то угощать и тому подобное, а просто как развлечение. Хотел, что сделать? Поймать на охоте дичь. Говорит, «Фаля ябуд анна Абу Катада лямма раа хумар аль-вахш». И говорит, нет ничего удивительного, то, что Абу Катада, когда увидел этих диких ослов, шаккаху тирада кабля ан юфаккир фи анну саясиду алякуль лахма хуа васхабу. Говорит, что он погнался за ним как развлечение, для того, чтобы охотиться за ним,
прежде чем подумать, что он будет с этого кушать, или кто-то будет с него кушать из его друзей, что они находятся в состоянии храма и тому подобное. То есть ни о чем об этом он, говорит, не думал, но думал о самой охоте. А что касается чего? Хадиса Сааба ибн Джассамы, то там явно приходит. Видишь, он принес, специально пророку, саллаллаху алейхи вассалям, подарил. То есть ясно, что он охотился специально, чтобы подарить это мясо посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, даже лишний раз не расспрашивал его, сразу отказался. Это, иншаллах, понятно. Таиб, знаешь, вот этот вопрос ясен? Смотри, можно ли кушать из мяса, пойманного на охоте, тому, кто находится в состоянии храма, если это мясо было поймано не самим человеком, который находится в храме, было поймано тем, который ловил его в состоянии не храма и охотился за этим животным ни для тебя, ни для того, кто находится в храме, тогда тому, кто находится в храме, это мясо есть можно. Это усвоили или нет? Если же мясо ловило специально для тебя, чтобы тебя угостить или накормить, или тебе что-то подарить и тому подобное, тогда это мясо запрещено употреблять пищу тому, кто находится в храме.